Сейчас. Да-да. Смачивай хорошенько, домой не понесем химию до дома. Но он тлеет или я не вижу ни огня. Олежа, хочешь полотенчику там в пакетике? У меня руки в шашлыке. Это мусор? Ну а что теперь? Да, это мусор. У нас все экологично. Ты не поломаешь, Жек? Поломаю. Вот не откройте. Давай вот так напополам. А вчера с паприкой слопала в зоопарке. Я смотрю, что соленое выдали. Ну, по крайней мере, не сладкое. А она за милую душу. Любитель. Что там? Что там? Кто Что там? там? Птички есть? Где чик-чирик? Да, она убегает от птичек. Кто чирикает. Ну, что там у вас вышло? Давайте шашлык уже делать. Что такое загасило? Можно... Может, это дрова плохие? Да? Трава это уголь. Ну, угли плохие. Откуда я знаю, что они плохие?